Всем привет, друзья! Позади меня 6 больших внедорожников. 2 Toyota Land Cruiser, Nissan Patrol, Lexus 570, Range Rover 2018 года и Chevrolet Tahoe. Сегодня мы проверим возможности этих автомобилей на крутом песчаном подъеме. Для чистоты эксперимента у нас будет один водитель на всех автомобилях, но, к сожалению, как вы просите, обеспечить одинаковую резину для всех машин это крайне сложно. Вы просто зайдите сейчас в интернет-магазин по продаже шин и посмотрите, сколько стоит комплект резины, например, на Range Rover. Вы будете очень приятно удивлены. Итак, устраивайтесь поудобней, а мы начинаем. Кстати, о резине. Перед тем, как мы перейдем непосредственно к испытаниям, расскажу, в какую резину обуты участники данного теста. У белого Land Cruiser резина Goodyear Wrangler Duratrack размерностью 265/70/17. Chevrolet Tahoe обут в шоссейный Goodyear Wrangler SRA 275/55/20. У Lexus Nokian Hakka Black SUV 285/50/20. Range Rover на шоссейном низкопрофильном Goodyear. Nissan Patrol обут в General Tire Grabber AT3 размерностью 275/60/20. Подготовленный крузак на BF Goodrich All Terrain TA. Теперь про испытание. У нас есть затяжной песчаный подъем. Сложность заключается в том, что ближе к вершине угол подъема становится круче, а в тандеме с рыхлым песком это становится достаточно сложным препятствием. Для начала я определил единую точку старта. У каждого автомобиля по 3 попытки. Первая – коробка в положении драйв и все. Во второй попытке активируем весь имеющийся внедорожный функционал. Третья попытка самая безбашенная. Коробка в положении драйв, отключаем traction контроль и давим газ в пол. И первым отправляется Lexus 570. Как и договаривались, коробка в положении драйв и все остальные системы работают в автоматическом режиме. Как видите, шины не имеют достаточное сцепление, и автомобиль беспомощно буксует, очень медленно продвигаясь по склону, в итоге едва достигнув середины подъема. Вторая попытка. Активирована понижающая передача, плюс заблокирован межосевой дифференциал. Видно, что автомобиль увереннее стал подниматься и даже проехал дальше, чем в предыдущей попытке. Но этого недостаточно, чтобы покорить вершину. Следующая попытка. Теперь коробка в положении драйв и выключен traction контроль. Как видите, лучший результат автомобиль показал именно в этом режиме. Коробка в драйве и выключен трекшн. Но и это не позволило покорить подъем. Следующий участник. На исходную у нас выезжает Range Rover. Я напомню, что он 5-литровый, компрессор 525 лошадиных сил. Но у него шоссейная, очень гладкая резина, которая быстро забивается. Первое, что сделали, это подняли автомобиль подвеску вверх. И сейчас будем пробовать в самом первом стандартном режиме. Коробка в положении драйв и все остальные системы в стандартном положении. Как видите, в стандартном режиме Range Rover уехал дальше, чем 570 в тех же условиях. Давайте посмотрим, что даст изменение режимов умного полного привода на этом английском внедорожнике. Грязь, колея, режим. Range Rover существенно увереннее устремился к вершине, но почему-то у самого пика сдался и встал. Теперь мы решили посмотреть, каким будет поведение автомобиля при выборе режима полного привода в положении песок. И как видите, автомобиль смог забраться еще выше, чем в предыдущей попытке. А теперь финальный режим. Коробка в положении драйв, полный привод в режиме авто и выключен traction контроль. Результат практически такой же, как и в режиме песок. Следующий участник. Следующий у нас на исходную выходит Tahoe. 6,2 объем двигателя, 409 лошадиных сил. У машины задний привод и подключаемый передний привод. Итак, на старте Tahoe. Коробка в положении драйв и полный привод в автоматическом режиме. В итоге автомобиль уверенно доезжает практически до самого пика, но недостаточно высоко, чтобы покорить подъем. Вторая попытка. Коробка в положении драйв и заблокирован межосевой дифференциал. Обратите внимание на загорающийся стоп-сигнал. Это работа системы имитации задней межколесной блокировки. Тем временем у нас третья попытка. Коробка в положении драйв, traction контроль выключен.
И что мы видим? Автомобиль практически взобрался на вершину. Определенно он заехал выше, чем все предыдущие участники. Но рыхлый песок и не самая зубастая резина не позволили Tahoe покорить этот подъем. После того, как Tahoe и Range Rover накатали уже неопределенную колею, мы хотим попробовать еще раз прогнать Lexus. Lexus поедет в том режиме, в котором он проехал дальше всего. То есть это D и выключен трекшн контроль. Как видим, Lexus доезжает примерно до туда же, докуда доехал Range Rover, и чуть-чуть не дотягивает до результата Tahoe. Делаем еще одну попытку. Трекшн выключен, активирована межосевая блокировка и коробка в положении драйв. Существенного изменения в результате нет, поэтому у нас следующий участник. На исходный у нас приехал Nissan Patrol, двигатель 5.6 мощностью 405 лошадиных сил. Традиционно первый старт, коробка в положении драйв, и все остальные системы работают в автоматическом режиме. Patrol уверенно поднимается, но не выше результата Tahoe и даже не выше лучшего результата Range Rover 570. Во второй попытке Patrol активирует межосевой дифференциал, режим полного привода в положении песок и выключен трекшн. В последней попытке Nissan Patrol активирует весь свой внедорожный потенциал, заблокированный межосевой и задним межколесным дифференциалом. Трекшн контроль выключен. Смотрим, что из этого получится. Видно, что автомобиль активно пробуксовывает, но, к сожалению, покорить подъем у него так и не получилось. На исходной у нас Toyota Land Cruiser 200, двигатель 4.7, коробка в положении драйв, все остальные системы в стандарте. Видно, душит трекшн контрол, не дает машине раскручиваться. Тоже провалился в эту же яму, как все, и, собственно, стал. Вторая попытка, трекшн выключен и коробка в положении драйв. Финальная попытка на 200-м. Активирована пониженная передача и межосевая блокировка. Трекшн выключен. Дополнительным участником и ориентиром проходимости будет еще один 200-й крузак, теперь уже 2014 года с двигателем 4.6. Автомобиль отличается множеством дополнительного оборудования, как лебедка, экспедиционный багажник, тент, а также полностью заправленный дополнительный топливный бак на 300 литров. Логично предположить, что увеличившийся вес автомобиля должен негативно сказаться на проходимости по рыхлому песку. Первая попытка, коробка в положении драйв, и все остальные системы работают в автоматическом режиме. Но видно, трекшн гасит, не дает буксовать колесам и просто-напросто мощность пропадает. Во второй попытке отключаем трекшн и смотрим, как изменится характер автомобиля теперь. Динамика подъема чуть лучше, но этого недостаточно для покорения подъема. Автомобиль едва доехал до середины препятствия. Третья попытка. Включена пониженная, активирована межосевая блокировка и трекшн контроль выключен. Смотрим. Автомобиль проехал чуть дальше, но это существенно ниже, чем у всех предыдущих участников. Нет, ребята, это тот самый случай, когда излишний вес – это очень плохо. Особенно на такой поверхности. То есть машина просто-напросто не может ехать. Даже несмотря на такую зубастую резину, до середины уже закапывается и все. То есть излишний вес существенно ограничивает возможности автомобиля. Оффроуд оффроудом, а сейчас самое время сделать рекламную паузу и перекусить. Обычно в Бургер Кинг я беру стейкхаус-бургер с картошкой по-деревенски и сырным соусом. Но сегодня хочу попробовать новинку. Добрый день, добро пожаловать в Бургер Кинг. Здравствуйте, дайте, пожалуйста, танко-бургер комбо с мохито. Хорошо, еще что-нибудь желаете? Нет, спасибо. Ну что же, а теперь можно продолжить покорение песчаного подъема.
Вот это была первая точка старта. Вот это вторая точка старта. Два корпуса, у него разгон от изначальной точки старта. Заблокирован межосевой и задний межколесный дифференциал, а также включен трекшн-контроль. Патрол преодолевает это препятствие. Далее едет Lexus с межосевой блокировкой и с отключенным трекшеном. Второй заезд у Lexus, просто драйв и отключенный трекшн. Активно буксуя у самой вершины, Lexus таки смог покорить данный подъем. И следующий участник Tahoe. Первый заезд, полный привод в автоматическом режиме, включен трекшн-контроль. Было слышно, что во время подъема изменялся тембр двигателя, а все потому, что коробка переключается, и в эти моменты автомобиль теряет ход. Поэтому во второй попытке водитель ограничил коробку передач второй скоростью. Трекшн выключен, полный привод в автоматическом режиме. Но и эти действия не привели к улучшению результата. Третья попытка, первая скорость, трекшн выключен и полный привод также в автоматическом режиме. Могу предположить, что на первой скорости Tahoe не набирает достаточно хода, чтобы покорить данный подъем, и просто закапывается на самом сложном участке у самого финиша, выкапывая значительную яму. О ней мы еще вспомним в дальнейшем. Следующий покоритель подъема – Range Rover. Режим полного привода в положении грязь, пневма поднята максимально вверх. Пилот едет левее основной колеи, потому что по основной колее из-за активных пробуксовок нарыли глубокие ямы. Делаем еще одну попытку. По настройкам ничего не поменялось. Грязь и колея на Terrain Response и отключенный трекшн. Вам тоже кажется, что шоссейным шинам не хватает сцепных свойств? Они активно прокручиваются, но не обеспечивают достаточного сцепления для уверенного движения вперед. Последняя попытка у Range Rover. Коробка в спортивном режиме на первой скорости. Terrain Response в положении грязь и колея. Трекшн выключен. То, что вы слышите, будто водитель отпускает педаль газа, на самом деле эта система безопасности ограничивает подачу топлива, когда автомобиль оказывается в экстремальной ситуации, по мнению электроники. В итоге подъем так и остался непокоренным для Range Rover, даже с учетом того, что мы сдвинули линию старта на два кузова. Land Cruiser 200. Активирована понижайка, при которой трекшн отключается автоматически. Вы видели просто фееричный подъем крузака. Теперь подготовленный крузак у нас, экспедиционник. Теперь посмотрим, что получится у экспедиционной 200-ки. Коробка в драйв, понижена и выключен трекшн. Результат чуть лучше, чем было раньше, но все равно хуже, чем у всех остальных участников. Эх, а вы тоже подумали, что он сможет покорить подъем? Смотрим третью попытку. Те же самые режимы, то есть коробка в положении драйв, трекшн-контроль выключен, второй этап пониженная включена. Все автомобили поднялись, не смогли подняться только Tahoe и не смог подняться Range Rover. Но нужно отметить, что у них самая гражданская неподготовленная резина для таких условий. 570 Lexus смог подняться на этот подъем на такой же гражданской резине с той же точки старта. То есть это вторая точка старта с большим запасом хода, с большим разгоном. Сейчас мы на один корпус сместим линию старта и дадим Range Rover и Tahoe третью попытку.
Почему эти машины не заезжают на подъем? В частности, в Range Rover ситуация такая. Машина идет вот всю дистанцию, прям хорошо идет, слышно, как рычит мотор. И вот как только машина начинает скакать на ямах, возможно, это с целью обезопасить трансмиссию, либо еще что-то. Но просто-напросто сразу прекращается подача топлива, дроссель перекрывается, тяга пропадает, и, естественно, машина дальше вверх уже не может ехать. Tahoe тоже самая ситуация. То есть он едет хорошо, все, там 6.2 мотор, рычит, тяга отличная, отменная, но потом, как только он доезжает до кочек, начинает прыгать, все, дроссель перекрывается, машина не едет. Хотя запаса мощности хватает. Если смотреть, как проезжали Patrol, Lexus, то у них вот система не душит двигатель, и машина продолжает движение, даже когда она едет по этим кочкам. После того, когда мы все машины подняли наверх, пилот, который поднимался на всех автомобилях, это владелец 200-ки, вы его видели в битве титанов, вы видели его на других видео. В общем, пилот опытный, сознанием дела. Сейчас он посмотрел на то, в каком состоянии находится подъем, и говорит: кажется, я на своей 200-ке в легкую здесь проеду ходом. Ну что ж, давайте посмотрим, что из этого получится. Сейчас я вам покажу, смотрите, вот это была первая точка старта, вот это вторая точка старта, а теперь обратите внимание, докуда доехал крузак, чтобы набрать разгон. Напомню, что лучший результат он делал, когда в положении драйв и отключен трекшн контроль. И тут стало интересно, если Range Rover и Tahoe возьмут такой же разгон, как и белый крузак только что, смогут ли они тогда покорить злополучный подъем, который не дался им со второй точки старта? И первым отправляется Range Rover, режим точно такой же, в котором он смог подняться максимально высоко. Коробка в драйв, полный привод в режиме грязь и колея. 525 сил, активно раскручивают колеса, машина набирает хороший ход и буквально силой залетает на подъем. В конце, едва не закопавшись в глубоких ямах. Теперь черед Tahoe. Коробка в драйв, полный привод в автоматическом режиме и деактивирован трекшн контроль. Могучий V8 6,2 литра разгоняет автомобиль, да так, что его даже сносит с траектории. Машина теряет ход, но продолжает подъем, существенно снижая скорость у самой вершины. Сможет ли забраться Tahoe? Смотрим на экран. Ну, выехал своими силами, молодец, Tahoe. Ну что ж, друзья, вы посмотрели, как 6 автомобилей преодолевали одно препятствие. На всех автомобилях был один водитель, а вот по резине, конечно же, она у всех машин разная. Я знаю, вы будете писать сейчас: такой тест не объективен, надо, чтобы у всех машин была одинаковая резина. Вот эти умники, которые так пишут, вы просто посмотрите, сколько стоит один комплект хотя бы на тот же Land Cruiser. Но если говорить про фактическую резину конкретно у этих машин, то у Lexus, у Tahoe, у Range Rover шоссейная резина вообще не предназначена для эксплуатации в таких условиях, а у двух крузаков и у Patrol была АТ-шная резина. Естественно, она более приспособлена для рыхлого песка. И по традиции прошу сделать вас 3 действия. Первое. Написать, какой автомобиль удивил вас, а какой не оправдал ваших ожиданий. Второе. Написать, какие автомобили следующими должны проехать на этом препятствии. И третье. Обязательно подписаться на мой канал, потому что здесь только качественный контент с пересеченной местности. С вами был Диас. До скорой встречи.